Ремонт электротехники, блядь. Ремонт будет такой, вот музыкальный центр. Джон, а что сломалось? Все, кнопку ремонтируем. Сенсорная будет стоять, Да, да? заказчик говорит, нихуя не работает, надо это подлатать. Я же говорю, сенсорная будет стоять. Ай, блядь, не получается. Вот. О, сейчас вот сюда вставится сенсорный дисплей, блядь, с кнопочкой включения. Вот, правильно надо посмотреть, что внутри, мало ли что мешать будет. Джон, может я смою нахуй эту дверь? О, блядь, вторая обломалась нахуй. Все, пиздец. Снимай. Снимать?